Добрый день, Здрасте. Александр. Да. Здравствуйте. Вот мы с вами общались буквально пару дней назад. Я вам задал вопросы, что вы ожидаете от программы интеграции. И вот нам теперь интересно послушать, как все это у вас прошло, чтобы вы поделились своими впечатлениями. Что вам понравилось, что, может быть, вызывало какие-то сложности? Как в целом? Чтобы сказать, оправдало все впечатления, которые я рассчитывал получить там. Вот, потому что это очень интересно посетить другую школу, увидеть, как они там, у них все наоборот, вообще все, у них даже поля в тетради с другой стороны. Это там так интересно поговорить с ними о том, о сём, как они живут, что они делают, чем увлекаются, вот, и понять, что мы похожи очень сильно, вот. Также было совсем несложно, несмотря на то, что урок проходил в обычном у них режиме, вот, несложно совсем было понимать, о чем говорит учитель, и даже я, например, для себя узнал что-то новое, там, по алгебре, вот. Поэтому это, конечно, очень классно было. Вот, хорошо, с учителями, значит, что хороший контакт наладился, да? Я слышал, Да. что отзывы о вашей группе именно, что вы продемонстрировали очень хорошие познания в предметах. Как, скажем так, чувствовалось на уровне остальных, может быть, британских школьников? Почувствовали ли какую-то разницу в Да, системе конечно, образования? почувствовали, она, безусловно, есть. Ну, наверное, может быть, отчасти потому, что мы были в школе, где девочки только, поэтому, наверное, у них программа, может быть, немного занижена. Но по сравнению с нашей школой, ниже уровень есть. Вот. Например, нам дают высокий тест, вот все, что мы можем, там есть, конечно, терминология, которую сложно уловить на английском, но все, что мы можем понять, это легко. Там уже вопрос английского уровня. Замечательно. Вот по поводу английского, скажи просто, Александр, как ты чувствовал себя на практике, когда ты погружен в среду британцев, которые не говорят по-русски, и как ты находил себе, скажем так, силы и способность общаться? Конечно же, стоит отметить то, что они не любят очень сложных всяких конструкций в предложениях, как мы. Вот, они говорят очень простыми, очень вообще, простым языком, там прошедшие и настоящие, и все. Вот, они, с ними, если там вопрос разговорного языка, то есть есть какие-то ключевые фразы, которые они употребляют всегда, вот. И там их очень немного, поэтому язык у них, довольно-таки просто их понимать, особенно когда учитель говорит по доске, объясняет что-то, несложно понять. Хорошо. Можешь продемонстрировать какие-то любимые свои фразы, что тебе запомнилось? For example, чаще всего используется. The phrase for sure, that means exactly or here it is. Also, what else? They always say so. The other words is exactly when the teachers always says to their pupils exactly. Yeah. They love it. This way. Okay. Поэтому не так сложно. Замечательно. Теперь по поводу организации самой, скажем так, вашего досуга, British International School. Вот это вообще очень сильно обрадовало, то, что у нас досуг организован так, что у нас есть всегда свободное время для шопинга, мы едим в нормальных ресторанах, в очень престижных. Там, например, мы вчера мы вообще в Hard Rock кафе ели, вот, в ресторанах с видом на Темзу, в таких очень неплохих даже, вот. И у нас всегда есть время для шопинга, всегда есть время для музея, всегда есть время для школы. То есть все так скомбинировано. Скучать не приходилось в течение Нет, вообще никогда. То есть мы в номерах проводили, только спали, и все. У нас всегда мы были чем-то заняты. И никогда нет такого, что ось, какой сегодня противный день, сегодня опять скучные экскурсии. Нет, такого никогда нет. То есть музей, гулять, шопинг, школа, всегда есть какой-то. Замечательно. Да. Скажи просто, что бы ты, может быть, порекомендовал и посоветовал бы тем детям в Москве, которые, может быть, еще думают или хотят определиться, куда ехать, стоит ли ехать вообще, надо ли рассматривать программу интеграции, сложно ли это, легко? Однозначно да, потому что, во-первых, это, конечно же, посещение Лондона, это все достопримечательности, все музеи, а во-вторых, стоит только представить, что ты узнаешь, как это делают у них, при том, что, никаких
изменений в школе не произошло. То есть вот как у них было, мы пришли на урок, вот как у них было, так у них и было. Вот, то есть это никакая не показуха, ничего. Вот как прозрачность это наблюдается. Это очень интересно, безумно. Ну, опять же, пообщаться с ними. А удалось ли тебе, как говорится, сделать хорошие контакты, подружиться, может быть, с кем-то? Да, конечно. Мы, когда уходили из школы, у нас, там листов 5 где-то со всеми фейсбуками, со всеми номерами этих, наших друзей, с которыми мы познакомились там. Ну, конечно, они проявляют к нам какой-то интерес всегда. Например, когда мы уходили, они там визжали, прыгали. Очень эмоционально, да, вас провожали? Да. Но явно, значит, у вас наладился какой-то вот такой близкий контакт. И, соответственно, есть ли планы как-то развивать эту дружбу, может быть, приглашать кого-то к себе или приезжать сюда еще совместно? Просто в Британии очень много из разных эмигрантов, и это наблюдалось в школе. Так, спрашиваешь у кого-нибудь, ты откуда? А я из Румынии, а я из Латвии. И некоторые собираются скоро ехать в Россию. Я думаю, что мы спишемся и, может быть, даже встретимся. Замечательно, здорово. Спасибо тебе огромное за интервью. Успехов на